Сегодня в 5 часов 30 минут вооруженными силами Украины осуществлена безуспешная попытка атаковать 3 беспилотными быстроходными катерами корабль «Иван Хурс» Черноморского флота, выполняющий задачи по обеспечению безопасности функционирования газовых трубопроводов «Турецкий поток» и «Голубой поток» в исключительной экономической зоне Турецкой Республики. Все катера противника уничтожены огнем из штатного вооружения российского корабля в 140 километрах северо-восточней пролива Босфор. Корабль «Иван Хурс» Черноморского флота продолжает выполнение поставленных задач.